Это вечерние новости. В студии Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Особый противопожарный режим продолжает действовать в Тампонском районе. Сегодня там побывал глава региона. Ситуация с COVID-19 в России стабилизируется, но может измениться в любой момент. Президент провел совещание по ситуации с коронавирусом. 23 километра дорог отремонтируют в Якутске. Все ли идет по графику? Сто лесных пожаров бушуют в Якутии. Площадь активного горения 385 гектаров. За сутки возникло 14 возгораний, 11 ликвидировано. Сложная обстановка сохраняется на территории Абыйского, Верхоянского, Среднеколымского, Татинского, Усть-Майского, Тампонского и Момского районов. Все превентивные мероприятия по противопожарной защите населенных пунктов выполняются. Особый противопожарный режим продолжает действовать в Тампонском районе. Сегодня там побывал глава региона Айсен Николаев. Сейчас в районе тушат 2 очага. Руководитель республики совершил облет территории и провел совещание с участием ответственных структур. Подробности в материале Юрия Осипова. Пролетая над Тампонским районом, даже невооруженным глазом можно увидеть дым от пожаров. С начала пожароопасного сезона здесь было зарегистрировано порядка 180 очагов возгорания. Лесные пожары в основном у нас угрожали населенным пунктам поселок Хандыга, поселок Джибарики, Хая, Байгантайском наследие, это Кирсхаджай, в Ингинском наследие, это село Новый, это Сайды. В Кескиле у нас был пожар, но благодаря оперативным решениям правительства нашей республики были своевременно перекинуты силы и средства авиалесохраны. Сегодня же здесь действует 2 лесных пожара. В 10 километрах от села Крест-Хальджай и в 2,5 километрах от села Сайды. На тушение этих пожаров задействованы 106 человек. Это работники лесопожарных формирований и местное население. Длина пашка данного пожара также было использовано 3600 метров взрывчатого материала. В дальнейшем был произведен встречный отжиг. Дальше пожар контролировался. На данный момент пожар локализован. Угрозы населенному пункту не представляет. На сегодняшний день угроза населенным пунктам миновала. Но несмотря на это, для обеспечения полной безопасности здесь по-прежнему сохраняется особый противопожарный режим. Мы видим, что под Крест-Хальджаем в принципе пожары практически уже дотушиваются. Достаточно напряженная ситуация в Сайды, но опять же благодаря грамотным профессиональным действиям работников лесоохраны, лесоресурса, непосредственно добровольцев на месте удалось, в том числе через встречные палы, огонь локализовать и направить его в другую сторону. И сейчас можно сказать, что прямая явная угроза самому поселку отведена. Только за прошедшие сутки в республике ликвидировано 11 лесных пожаров на общей площади более 1500 гектаров. Сегодня продолжается тушение еще 16 на территории 9 районов региона. Для усиления борьбы с лесными пожарами указом главы региона введен режим чрезвычайной ситуации в лесах регионального характера. Таким образом, в 5 муниципальных районах введен режим чрезвычайной ситуации, в 2 муниципалитетах режим повышенной готовности и в 11 улусах их главами подписаны указы о введении особого противопожарного режима. Юрий Осипов, Джилустан Иннокентьев, Тампонский район. Угроза прорыва огня из-за сильного ветра появилась в местности Истапан-Кёля в 6 километрах от села Сватай. Обстановка на территории Метисского второго наслега оценивается как средней сложности. Прямой угрозы населенному пункту сейчас нет. Пожар находится за рекой от села Сватай на участке Байкал, где расположены сенокосные угодья. Бригады прокладывают минерализованные полосы с западной и южной стороны села. 8 человек были переброшены на пожар с юго-восточной стороны в местности Балыма-Сиене, 8,5 километрах от наслега. На территории Ниренгринского лесничества с начала года зарегистрировано 8 лесных пожаров. 7 из них в авиационной зоне и 1 наземный. На сегодняшний день все очаги благополучно ликвидированы. Объекты экономики и населенные пункты не пострадали. Общая площадь пожаров в охраняемой зоне составила 375 гектаров. В то же время на территории района зарегистрировано порядка 80 термоточек в зоне контроля. Возгорание тушили лесопожарные формирования Чульманского отделения Якутской авиабазы охраны лесов и Ниренгринский филиал Якутлесресурс.
Погодные условия нам преподнесли 4-й класс пожарной опасности, были трудности, но своевременно был введен особый противопожарный режим на территории Нерюнгринского района, что позволило нам оперативно привлечь дополнительные силы и средства из работников предприятий города Нерюнгри. Хотелось бы особо отметить и поблагодарить работников таких предприятий, как ГОК Денисовский, ГОК Инаглинский, аэропорты Севера, спецтранс Чульман, энергорайон Чульман за своевременное оперативное выделение людей как дополнительные силы на тушение лесных пожаров. Ситуация с коронавирусом в России стабилизируется. Об этом заявил глава государства Владимир Путин в рамках совещания по санитарно-эпидемиологической ситуации в стране. Однако президент высказал предосторожность о том, что необходимо постараться избежать повторного введения режима ограничений из-за пандемии, тем более масштабных. Для этого нужно принять все профилактические меры. Путин подчеркнул, что количество случаев заражения COVID-19 в России постепенно сокращается, однако эпидемиологическая ситуация может измениться. В июне, в июле количество заражений коронавирусом в России постепенно сокращается. По оперативным данным, число новых выявленных случаев сейчас практически в 2 раза ниже, чем в период пиковых значений мая. Вместе с тем хочу сразу сказать, ситуация остается сложной и, что называется, может качнуться в любую сторону. Вот именно поэтому, кстати говоря, мы с вами и собрались. И поэтому никаких поводов для самоуспокоенности, для того, чтобы расслабиться, забыть про рекомендации врачей, нет. Тем более, что пока далеко не во всех регионах страны удалось добиться устойчивого снижения числа заболеваний. В ряде субъектов Федерации положение дел остается сложным. В числе первоочередных задач, которые поставил глава государства перед всеми участниками совещания, в том числе и на перспективу, это надежность поставок медикаментов на внутренний рынок, создание вакцины от коронавируса, обеспеченность всем необходимым оборудованием вплоть до масок и антисептиков, а также правильная разъяснительная работа по вакцинации населения, которая, безусловно, должна носить добровольный характер. Между тем, в Якутии еще 56 человек заболели COVID-19 за сутки. По-прежнему самое большое число инфицированных в столице республики – 47 человек. Также новые случаи зафиксированы в Алданском, Хангаласском, Мегино-Кангаласском, Абыском, Амгинском и Чурапчинском районах. Один пациент с коронавирусной инфекцией скончался. Во время брифинга по эпидситуации в Якутии заместитель руководителя регионального оперштаба Ольга Балабкина пояснила, как и кому сейчас делают тесты на коронавирус. А те лица, которые у нас подлежат госпитализации, в обязательном порядке проходят тестирование. Просто-напросто необходимо работать со своим врачом, а если есть, такие случаи, когда перед госпитализацией требует соответствующего, теста, не предоставляя такую услугу в услугах государственных учреждений здравоохранения, сразу давать звонок на контактную линию, которая продолжает работать в Министерстве здравоохранения Республики Саха-Якутия. Московские кинотеатры готовятся к открытию. Уже 1 августа они примут первых зрителей. Какие нововведения ждут любителей попкорна и из каких фильмов начнутся премьерные показы, узнаем у Максима Кардозо. 3D, большой экран, попкорн. Теперь все это снова будет доступно москвичам и гостям столицы. После 4 месяцев карантина 90% всех кинотеатров мегаполиса снова открываются для гостей с 1 августа. И теперь пришедших будут ждать не только новые фильмы, но и новые правила. Будет предусмотрена шахматная рассадка, но если люди самоизолировались вместе, безусловно, они могут сидеть вместе. Никаких требований подхода в маске в кинотеатр для гостей нет. Есть только требования для персонала. Персонал, безусловно, будет это придерживаться. Ну и само собой будет очень четкий, жесткий контроль за сотрудниками, за тем, чтобы они, во-первых, были здоровы, потому что проверка, температуры несколько раз в день проводится в кинотеатрах, естественно, использование масок, перчаток. И, собственно, наш призыв к аудитории заключается в том, что по максимуму призываем покупать билеты онлайн. Это удобно, это легко, это просто.
По мнению экспертов, киноиндустрия в целом одна из самых пострадавших от коронавируса. И бизнесмены пока настороженно строят планы на будущее. Сложно и понять, пойдут ли массово люди в кино после самоизоляции. Чтобы привлечь посетителей, решено не повышать цены на билеты. Есть скидки и для детей, и для студентов, и для семей. И, естественно, цены на фильмы на повторный прокат, они гораздо ниже среднерыночных. Если посмотреть на ценовое предложение, то оно более чем доступное, потому что, как вот мы уже сказали, мы транзакционный бизнес, нам очень важно именно вернуть людей в кинотеатр. Вернуть зрителей в кинозалы должен и репертуар. В первые недели проката на экраны выйдет сразу 10 фильмов разных жанров. Это фантастика, комедии, триллеры, семейные картины российского и зарубежного производства. Вслед за Москвой уже готовы снять ограничения еще несколько регионов, например, Тульская область и Республика Коми. Остается надеяться, что скоро и в Якутии можно будет пойти в кино. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва. Отечественная вакцина от коронавируса находится на стадии госрегистрации. Об этом заявил помощник министра здравоохранения России Алексей Кузнецов. Ранее глава ведомства Михаил Мурашко сообщал, что созданный центром Гамалеи препарат от COVID-19 может получить регистрационное удостоверение уже в начале августа. Клинические испытания вакцины для профилактики новой коронавирусной инфекции, разработанный Национальным исследовательским центром микробиологии и эпидемиологии имени Гамалеи Минздрава России, завершаются. Вакцина находится на стадии государственной регистрации. К другим темам подготовить предложение по развитию внутреннего туризма поручил премьер-министр России Михаил Мишустин главе агентства стратегических инициатив Светлане Чупшевой. Она, в свою очередь, рассказала главе правительства о деятельности агентства в рамках сотрудничества с Минприроды, Минэкономразвития и Ростуризмом. Один из проектов – развитие туристско-рекреационных кластеров вокруг национальных парков. В стране стартовал конкурс на мастер-планы, инвестиционные проекты, которые команды могут предложить вместе с бизнесом, жителями или региональными органами власти. В конце года организаторы выберут 10 лучших проектов, которые будут реализованы уже в следующем году при комплексной поддержке всех ведомств. Мы сейчас работаем над тем, чтобы основные положения мероприятия национального проекта «Туризм» были согласованы всеми соответствующими ведомствами. И очень важно вот именно стратегическое направление. Здесь делать особые акценты в нацпроекте по туризму. Я буду очень рад, если ОСИ совместно с нашими коллегами, эту работу в правительстве курирует вице-премьер Дмитрий Николаевич Чернышенко, внесет туда свой вклад и все идеи, о которых вы сейчас сказали. В Якутске продолжается ремонт дорог в рамках национального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Все ли идет по графику, в материале Юлии Великодной. Отставание в графике на 2 недели – глобальный срок для укладки дорожного полотна. Каждый час на кону. Недобросовестность подрядчиков может обернуться некачественным асфальтом. Поэтому организация, работающая на улице Петровского, прибегнула к помощи другой компании. Мы начали проводить претензионную работу с подрядчиком, на что подрядчик отреагировал усилением своих мощностей, заключение договоров с субподрядчиками. Работы по устройству асфальтобетона планируем завершить до наступления отрицательных температур. Работа на улице Свердлова оказалась глобальнее, чем планировалось. 2000 кубов грунта пришлось вывести и отсыпать скалой, прежде чем класть асфальт. Но, несмотря на это, работы идут без отставания от графика. Если бы мы не произвели работы по замене слабого грунта, тогда бы после того, как мы устроили дорожную одежду, слой покрытия из асфальтобетона, были бы в процессе эксплуатации возникали бы просадки, пучины, сетки трещин. Работы по расширению кольцевой развязки Гемин на пересечении Сергеляхского шоссе с улицы Якова Потапова тоже идут по графику. Демонтирован прежний круг. Новый перекресток по площади будет сравним с круговым движением под Дзержинского окружное шоссе. Расширение потребовалось из-за увеличения потока машин в этом районе. Здесь очень большой поток машин. И здесь неоднократно были и аварии тут, потому что особенно вот, когда не было светофора, здесь не работал. В общем-то, тут трудно было ездить, да. И такое принятие решения, это, я считаю, вполне обоснованным, правильным и нужным.
Когда работа по укладке асфальта будет завершена, заказчик проверит не только количество слоев, но и высоту дорожного покрытия, его содержание и наклон. Именно от его правильности зависит, будут ли лужи во время дождя и как быстро вода сойдет с асфальта. Так как у нас односкатный профиль, вода будет не скапливаться на полотне, а по уклону, по продольному, по поперечному уклону скатываться в правую сторону, в сторону горканала. На данном участке лоток не требуется, так как у нас есть горканал. Есть куда воду сбросить. Лоток требуется там, где воду некуда отвести. Для этого устраивается лоток, чтобы добраться до пониженного места, до озера, куда можно эту воду сбросить. На все виды дорожных работ установлены гарантийные сроки. По верхнему слою покрытия 4-5 лет. В течение этого срока подрядчик должен устранять выявленные замечания и недостатки без дополнительного финансирования. В этом году в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» будет потрачено 1,5 миллиарда рублей. Юлия Великодная, Григорий Николаев, Якутск. Таковы новости к этому часу. Не переключайтесь.